Вот мы находимся на старте производства наших домиков поселка Краищи. За моей спиной находится как раз таки сборка готового конструктива из бруса 200 на 100 миллиметров. Напомню, это клейный брус, строганный брус, высушенный и предварительно подготовленный для того, чтобы стены и каркас здания был максимально прочный. И его, как говорится, не сдуло никуда ветром. Если мы подойдем поближе при детальном рассмотрении, мы обратим внимание на огромное количество конструктивных элементов, которые позволяют соблюдать постоянную геометрию дома. Такие металлические элементы, которые устанавливаются в угловых частях конструктива для того, чтобы не нарушалась диагональность. И приблизительно такие же элементы, но уже из дерева, они находятся на зонах вторых этажей. Все стойки, как я уже сказал, имеют размер 100 на 200 мм. Это клеенный строганный брос. Вы здесь не встретите недоброкачественных сучков никаких. И как раз таки вот эти пазы позволяют скрепить горизонтальной рейкой конструктив, чтобы он был максимально жесткий. Также он держит внутреннее утепление, которое у нас 200 мм. Это базальтовая вата плотностью 60 кг на метр кубический. Обязательно с внутренней и с наружной стороны устанавливается пара и гидробарьер поверх которого уже делается финишная отделка. Внутри в данном случае это будут э, либо деревянные элементы, либо гипсокартон, но уже по подготовленной поверхности конструктива. Снаружи по нашим экстерьерным решениям это фальц и другие декоративные элементы, вплоть до мокрого фасада. Прочность этого каркасного дома не уступает металлическим конструкциям. И более того, его долговечность, это тоже сроком гарантии от 50 лет. Такие дома стоят и по 100 лет. Подобные конструктивы в строительстве каркасных домов применяют Скандинавия, Дания. Можно сказать, что подобного уровня и качества домов в регионах Карпат на данный момент нет. Мы, скорее всего, первые, кто дает такое качество. Соответственно, оптимизация стоимости для домов поселка Краищи максимально приближает вас к совершенному результату. Так как наши каркасы монтируются на заблаговременно подготовленную и выполненную железобетонную плиту, которая является в большинстве случаев, Парящей, несущей железобетонной плитой, утепленной со всех сторон, снизу, сверху и сбоку. И э, в этом случае туда просто устанавливается вот этот э, обкладочный брус, который уже является несущим и корректирующим для установки стоевых, которые у нас, повторюсь еще раз, 200 на 100 мм из клеенного бруса. Это очень важно, потому как большинство строительств деревянных домов применяют брус 100 на 100, что не удовлетворяет нормам утепления. И, соответственно, вата в перегородках будет 100 мм. Этого недостаточно для того, чтобы ваш дом был энергосберегающий. Так как у нас максимально утеплена железобетонная плита, поверх нее мы укладываем трубу теплого пола, теплоносителем которого является тепловой термальный насос он берет просто энергию из воздуха и преобразует ее либо в тепло либо в холод соответственно по вот этот брус мы заливаем стяжку уже по за благовременно уложенным коммуникациям и получаем идеально ровный твердый пол без скрипов и шевелений. Наружная отделка и не просто отделка это опять же конструктивные элементы которые позволяют прочно скрутить каркас дома но под эти отшлифованные подготовленные доски в формате блокхауса они имеют свой замок, уже сверху можно делать либо декоративную отделку для фасада, либо покрыть правильным цветом масла, достичь декоративности уже существующего блокхауса. Так как у нас дом-рама имеет огромные, большие, панорамные окна, то у нас э, вот эта фасадная часть, она будет также обрамляться деревянным каркасом. И окна будут изготовлены из такого же твердого, сухого Клеенного, подготовленного бруса. На специальном станке из него изготавливают профиль, который не уступает металлопластиковому, а алюминиевому в том числе. Для э, предотвращения проявления точки росы и мостиков холода деревянные конструкции принято соприкасать опять же с деревянными конструкциями. Это конвейерный шлифовочный станок, который как раз таки доводит уже брус, либо какие-то декоративные элементы до гладкого состояния. А на этом станке выполняется фрезеровка уже непосредственно под пазы в различных деталях. Так как это линейная конструкция, мы можем выполнять фрезеровку деталей на любых длинах даже 18 метров. Ну и для прочного перекрытия между первым и вторым этажом делается установка лах с шагом таким же, как и стойки наружных стен. Это 600 миллиметров, поверх которого уже укладывается доска пола с скошенными углами под 45 градусов, что позволяет практически исключить появление каких-либо скрипов. И э, такое перекрытие, оно максимально прочное и не уступает по большому счету устойчивости железобетонному. Исходя из того, что перекрытие между первым и вторым этажом будет также дополнительно подвергаться обешумке и подшивкой декоративной доски уже под потолочным пространством первого этажа. Можете обратить внимание, что стоевые стойки у нас имеют подготовленный зафрезерованный паз под монтаж э, стропильной системы кровли. Стропильная система кровли также имеет э, брус 200 на 100, но имеет дополнительную обрешетку, которая увеличивает пирог кровли до 250 мм, потому как кровля будет утеплена базальтовым утеплителем толщиной 250 мм, что соответствует строительной нормам для западных регионов Украины.